Всем привет! В этом видео хочу поговорить о новом виде костра. Как я его назвал, это костер-пенек. Да, на это, как сказать, вызвано тем, чтобы это, если вдруг вы оказались в лесу с одним ножом и спичкой и так далее, но нужно обогреться или так далее, организовать стояночку на ночлег, обсушиться, то найдите вот такой пенек трухлявый. Такие от ветропавов бывает. Сейчас он в тайге, если вы в настоящей тайге бываете, вот это все ветропав. Сломан, дерево порой бывает. И разжигаете, в топку делаете, ставите. Но это наподобие так называемой финской таежной свечи. У вас уже и готовые дрова и так далее. К этому выводу я пришел, уже имея навыки розжига свечек, костров, а также при раскорчевке пеньков. То есть тут, ну, выжигали сейчас. Видео тоже у меня есть. А уже заснял, показал. Разжигать я не стану его, так как уже сухо. Кстати, когда разжигать будете, тоже смотрите по округе, чтобы не было пала. То сейчас сожгу все соседние участки. Видео как горит у меня будет, я поставлю. И есть. Ну, по эффективности он у вас 4 часа будет точно. И как раз вам не надо с помощью ножа рубить такие вот примерно дерева, которые вы очень устанете и переломаете. Проще найти вот такую вот штуку и вокруг нее что-нибудь такое сделать, стояночка, вот, например, такие бревна, если найдете. И будете, ну, очень достаточно долго играть вам. Особенно это как раз весенний, первый у нас здесь 29 апреля, еще снег лежит, земля умершая. А также это осень и зима. Но зимой более актуальнее будет то, что весь сырой, холодный и так далее. Но это будет как раз видео для тех, кто занимается такой тематикой, как бушкрафт, походом в лес, охотники, рыбаки, туристы. Хотя в туристы в тайгу такую не заходят, тут смотрите, особо-то ничего. Лесникам на лесопилках как раз они распиливают, можно делать, хотя там леса тоже хватает, предостаточно. Ну, такой крайний вариант, когда у вас одни спички, рожек толкаете и зажигаете. Ну, потом сверху вниз пойдет и все. Ну, конечно, нужно потом уже тушить и так далее. Вот так. Сам пользоваться ими не знаю, когда буду. Но где-то, скорее всего, уже ближе осенью. Так как сейчас у нас работа тогда вон еще суши нас порой бывает. Дерево высох, а дядя выдолбил. Вот уже дупло. Вот классно уже подгоревшие. Сюда кидайте маленькие ветки и все у вас будет гореть. Но смотрите за тем, чтобы не было таких сухих деревьев. Главное, не сделайте еще пожар. Руководствуйте принципов не навреди лесу. Пожаров и так хватает, потом никуда будет ходить. Вон еще он пенечек маленький. Тоже сломанный хватает. Я по округе походил, несколько фоток сделал, потом вставлю. Ну все. Розжига, в принципе, ничего сложного нет. Главное аккуратность и внимательность. Это же смекалка.